Друзья, привет! Слышите, как тикают эти часики? Это швейцарские часы компании Moser. Конец 19-го, начало 20 века, скорее всего. Стрелочки родные, часы на уверенном ходу. Вот такой будильничек я встретил у одного моего очень хорошего знакомого. Механизм родной. Видите надписи? На реверсе, да? Если можно так сказать. И подставочка, вот такие шары, что указывает на то, что будильник очень старенький. Но сохран коллекционный. Цену этих часов я могу для вас уточнить. Очень красивый коллекционный предмет. И очень интерьерный. Ребят, с Рождеством вас и наступающими новогодними праздниками. А я продолжаю показывать вам интересные коллекционные предметы. С вами был Евгений, канал Антик Киев.ua. Контакты в шапке профиля канала. До новых встреч. Пока.